So here's the first question. How did you guys decide to take this, undertake this massive tour? I mean, 21 cities, if we're not mistaken. Are you ready morally? Are you ready physically? Are you guys, like, really, really ready for... You know, I'm the tour. Yeah, that's a good question, because it's March, it's gonna be fucking freezing, and we're gonna be touring the whole country all the way to... What's that... Shakalinsk, Novosibirsk, you know, in the middle of Siberia, in March. Is that a really good idea? Это, наверное, была не очень хорошая идея. Они сказали, что вот так поставьте вопрос. Конечно, мы уже сомневаемся. Но потому что мы увидим целую страну еще в марте, так что еще будет холодно. Вообще вплоть до Сахалина, и мы будем в Новосибирске еще в марте. Так что, конечно, будет интересно. Ну, я уверен, что будет максимально интересно. Особенно обрадуются люди, которые наконец-то увидят группу The Rasmus, а кто-то вообще впервые живьем в своем городе. Не надо никуда ехать ни в Москву, ни в Петербург. А какой город вас пугает больше всего? Потому что я знаю, что там и Калининград, и еще что-то. Вот что-то вас настораживает. Не знаю, может быть, Сыктывкар, я не знаю, есть? Спроси. So the question is, basically, you know, but the Russians are going to love it. Или какой больше всего интересует? You're going to be seeing so many cities here, and so many Russians for the first time are going to be able to see you in their own city. They're not going to have to make the trip to St. Petersburg or make the trip to Moscow or something. It's going to be a big first for them. They can spend money for merchandise. There's one city in particular on the list that maybe you're the most interested in or the one you're the most worried about. There's a couple of that we haven't been to so far. Murmansk and then the other side. What was it? Irkutsk. Irkutsk. Close by. So, very close. I'm very excited about the new cities. And the fact that we actually go to these smaller cities is, I think, key to our success. Because a lot of people are very grateful that we come over. And not only, you know, Moscow and St. Petersburg. And, you know, we actually go to see these places and... It's interesting. Но вообще-то мы в восторге, на самом деле, потому что мы будем в столько просто новых местах, мы увидим столько всего нового. Допустим, мне очень интересно увидеть Мурманск, потому что я там никогда не был, еще Иркутск совсем рядом, да? Совсем рядом. Ну, как сказать? Вот там тоже холодно. Как сказать именно, да. Ну, они говорят, что на самом деле вот ключ, это будет вообще ключевой фактор, наверное, к успеху этой гастроли, этого гастроли, потому что в Питере. Это прекрасно. Ребята, напоминаю, что группа The Rasmus у нас сегодня в гостях. У нас уже вовсю идет онлайн-трансляция ВКонтакте. Можете... Мы обязательно самые лучшие постараемся ребятам задать. Точняк. Ну, а прямо сейчас я напоминаю, что группа «Расмус» в России, тур начинается 3 марта. Mm-hmm. 3 of March, that's when you guys are kicking it off, right? Первого? Или кого? Ребята знают, какого числа вы начали? Beginning of March. Beginning of March. Где-то в начале марта. Где-то в начале... It's about 6 weeks somewhere around March. That's as much as I know. Где-то около марта. Ну, где-то около марта начинается тур и заканчивается где-то около апреля. Так что, ребята, не пропустите «Расмус» в своем городе, а мы послушаем. Смотрите, у нас только такая тема. Сегодня we have this kind of topic of discussion that we've been talking about this morning. I guess you could translate it as hotel horror stories. So, if you guys have any stories about a hotel that you've been to, any wonderful stories? Many times it's you know, especially now, you know, I'm in a jet lag. Mm-hmm. I came from LA yesterday, and if I'm staying awake at night in the hotel room, and it can, you know, get really spooky sometimes. And oh, really? Yeah. So, I walk in the corridors with a candle in my hand and a skull in another one. It sounds like you're the hotel horror story. Yeah. It sounds like it's all your fault. Ну нет, бывает страшно иногда. У меня вообще страшная акклиматизация. Мы вчера прилетели из Лос-Анджелеса, и когда вот у меня такая страшная акклиматизация, мне сложно спать. Я хожу по коридорам со свечкой. Он ходит, пугает людей. Я уверен, что... Walk around scaring people is what you do. Yeah, there's a, like... We call it the Mummon Syli. It's like a grandma's, grandma's place or something like that. We have this like tradition of finding these really like cute hotels that look like, you know, some grandma's place. Uh huh. You know, like with all the decoration, like very flowerish. Is like a tradition by accident or a tradition purpose? Not so cool. Do you like do this on purpose or it's is it kind of like... cool? You know, in a way. You feel safe. Yeah. You feel safe like in these kind of places when you have like hangover or something. You know, the grandma is giving you the Babushka breakfast. Giving you like
you like, I bake this for you. You like put that into your search. Like when you book your hotel, you must look like grandma's place. This is like part of the criteria. Только слово бабушка, я понял. Да, маленькая традиция у них вообще. Вот найти такие прям маленькие-маленькие гостиницы, где, ну, похоже на какой-то прям бабушкин дом, понимаешь? Вот все время оформлено в стиле бабушки. У ребят все впереди. Все-таки 22 города. Я думаю, что они насмотрятся и на бабушки, и на дедушки отели, и привезут еще много всяких страшных историй. И потом расскажут. Там, напоминаю, группа «Эразмус» у нас в гостях. Смотрите нашу онлайн-трансляцию ВКонтакте. Не переключайтесь, совсем скоро будем задавать ваши вопросы ребятам. У нас сегодня группа «Эразмус», которые приехали поддержать свой собственный тур, который у них начнется где-то в марте, как они сказали сами. Sometime in March is when you're going to be back. Sometime around March, that's when you guys are going to be back. У меня вопрос такой. Я вчера был на концерте норвежской группы «Сатирикон» в Москве. Собственно говоря, это норвежские блэк-металлисты такие довольно-таки лютые. И я знаю, что Финляндия страна, которая, в общем-то, может гордиться своими металлическими корнями. Там столько металлистов, блэк-металлистов и так далее, и так далее. Мне интересно, как вот ребята из группы «Эразмус» миновала эта волна, и они не стали волосатыми в гриме мужиками, которые играют адское музло. Как не миновали, как пронесло, да? Как не миновали. Смотри, guys, here's the question. So, you know, last night he was saying he was at this other concert. There's a Norwegian, you know, black metal Satyricon. Band called Satyricon, and he happened to be there, okay? Now, Finland is also a country that is generally very proud of its, you know, black metal and its metal and all of this kind of, like, really, like hard rock. And he wants to know, how did you guys not get caught up in this wave where, you know, you have to, like, paint your faces and, like do all sorts of ridiculous stuff on stage with like the long hair, you know, maybe you have a bow tie on your, you know, how did you miss this? Yeah, it's a good question. I think it's very it's very typical Finnish. And I think at least to me it's been very exciting. I've read a lot of books, and you know, like the whole wave starting from Norway, the black metal thing, it's interesting, it's tempting in a way. And I have painted my face quite much. Было дело. И было дело, да. Он говорит, может быть, не совсем правильно. Он говорит, конечно, ну это интересно, такая волна, вообще, которая, да, как ты правильно отметила, началась в Норвегии и все-таки там тоже до Финляндии дошла. Читал много книг об этом. И иногда, конечно, есть такой привкус, как это, типа вкушение, как-то... Привкус? Нет, не привкус. Вылетело, забыл русский. Да, Адам Джеймс утром, получается. Ну, хочется. Хочется. Хочется иногда. И, конечно, я красил свое лицо не один раз в моей жизни тоже. Так что это у меня тоже было. Ну, я рад, что ребята остались верны себе и не стали блэк-металлистами, поэтому группы «Сатирикон», в принципе, достаточно. Что, ребята, я вот сижу, у меня просто... Я завален подарками от группы «Эразмус», и у меня вот в руках какой-то супер-мега-плакат. Это «Собака Баскервилей». Okay, so, like, what did you guys... You guys, instead of painting... We've got here a bunch of, you know, stuff from you guys here in the studio, including this picture, this poster. So you decided to, like, instead of painting yourselves in makeup, you, like, made up the dog. You painted the dog. Yeah, it's a black metal dog. It's a black metal dog, да, это собака, чёрная, black metal. Блэк-металлистская собака, да. Я так понимаю, это подарки, которые мы должны кому-то из наших дорогих радиослушателей подарить, но, наверное, за лучший вопрос. Тут автографы, в общем-то, всей группы «Эразмус», и их получит тот, кто задаст самый крутой вопрос, да? Я. Yeah, exactly, because you're the one asking questions. He says, so I guess these are gifts that we should be giving to whoever writes the best question, right? Whoever, for the listeners out there. Так что, друзья, если хотите в этой плакате, вот написать ваши вопросы в группу «Радио Максимум ВКонтакте», где у нас идет трансляция. Все-таки идет. Так что смотрите, задавайте свои вопросы, и, как говорится, подарки найдут своих победителей. И сегодня у нас в гостях группа «Эразмус» на радио «Максимум». Они пришли к нам, чтобы рассказать о том большом, огромном, масштабном туре, который они устраивают в России. Вообще, 2018 год объявлен годом группы «Эразмус» в России, если вы не в курсе. И вот они сегодня здесь у нас в гостях. Адам, с вашего позволения, зачитаю список всех городов, чтобы люди понимали, кто к ним едет. А, ты хочешь у меня вообще? Подожди, Екатеринбург, Мурманск. Нет, с твоим акцентом бесполезно. Давай, я лучше. Итак, ребята, записываем. Как говорится,
огласите весь список, пожалуйста. Минск, Москва, Владивосток, Южно-Сахалинск, Хабаровск, Иркутск, Красноярск, Новосибирск, Тюмень, Екатеринбург, Пермь, Челябинск, Оренбург, Самара, Нижний Новгород, Воронеж, Ростов-на-Дону, Краснодар, Санкт-Петербург, Мурманск, Архангельск, Калининград, ребята. Is he rapping? Yeah, he's rapping. Чак, это пять. Это Расмус Рэп. Это пять. Ты молодец. Вот тебе кончик. Вот такое огромное количество городов. Люди уже, как бы, я уверен, закупаются билетами, чтобы стоять поближе к сцене и рассмотреть свои любимые. Потому что очень много фанатов группы «Расмус» в России. Супер популярная группа. И вот даже мне написала девушка одна, говорит, я с 12 до 15 лет замуж хотела за Лаури. Ну, сейчас уже выросла, же дети, муж, все дела, сейчас уже не хочет. You know, it's just fantastic to be able to see, you know, how many cities you guys are going to. We're getting a lot of messages, too. One girl is saying, you know, she's been waiting to marry you for 15 years. I don't know if, I mean, she was probably young then, she's probably grown up now, so it's okay. Sorry. But, Но я уверен, что она не последняя, кто... I'm sure she's not the only one, too, so anyway. Какие вопросы есть, Чак? А бывала ситуация, что приходили девушки в подвенечных платьях на концерт? What? Ну, вот такой вот, прости, может быть... That, has, so, what, что они пришли в ваш... Да, пришли, говорит, Лаури, женись на мне. So, has that, you ever had girls coming up to you in concerts and just saying, you know, please marry me? No, only boys. Only boys. Только мальчики приходят, да. Ну вот, теперь будут еще и девочки. Я уверен, что кто-нибудь так... После того, как я это сказал, кто-нибудь выкинет это фото. Вопрос, который мучает всех. Дима Демонов спрашивает, почему Лаури перестал выступать с перьями на голове? А я помню этот прекрасный образ. Даже в прошлый раз, по-моему, они приходили, у меня были перья, а теперь нету. Я, кто это спросил? Птичку жалко. Кто это спросил? Дима Демонов спросил. Дима Демонов has got a question Демонов. That is worrying, of course, it's troubling a lot of our listeners out there. He's not the only one that's asked, too. What happened to the feather. The feather. What happened to the feather? Where'd it go? Oh, it fell. I lost it. He lost it. Упало. И он потерял. You mean you but were all this time with just the one feather? Yeah, maybe it's gonna grow back in the spring. Ну, может, вырастет снова в весне, я не знаю. Растут новые ктуру. Растет у меня, может быть, новое перье, я не знаю, посмотрим, может, мне зарастет. Ну, в общем-то, да. Кристина Нанченко спрашивает, как они относятся к тому, что в большинстве городов провинциальных, где они будут выступать, концерты пройдут в театральных помещениях с сидячим партером без танцпола. How do you guys feel about the fact that a lot of the places where you guys are going to be performing in the tour, there are going to be places that have a lot of seats, and there's going to be it's going to be difficult with the dance floor. Like there's not going to be a lot of room show. To jump. There's going to be seated shows. How do you feel about that? They're like theaters. Yeah, music theaters. Musical theater. I think it's fine. I mean, you can stand on the chair. Можно стоять все-таки на стуле, нет? Ну, не знаю, я не уверен, что, как бы говорится, администратор театрального кружка или где-то будет выступать, будет доволен этим. Ну, в принципе, я думаю, что они тоже могут сесть на сцене, тогда будет равный счет, люди в зале сидят. Or, you know, maybe you could sit on stage too, that way the score will be even, you know, like they'll be sitting in the house, you could be sitting on stage. Он говорит, нет, это плохая идея. Well, I have the best seat in the hall anyway, behind the drums, so I've been sitting like all the shows and really enjoying it, so it's not a problem. There you go. Ну, Ака говорит, ну, я все время сижу все равно, так что у меня вообще лучше. Нормально себя чувствую, как говорится. Maybe I could sell like a VIP ticket for somebody sitting next to me, like extra seat, yeah. Он предлагает вообще продавать самое такое виповское место. Это рядом со мной за установки барабана. Слушай, ребята, это было бы круто. Но пока у нас из подарков только с автографами, я так понимаю, это промо-материал такой, да? Как его назвать? Постер. Да, it's called a poster. У нас есть постер, который на стену, и постер, который можно возле компьютера положить. Получит их, это тот человек, который, в общем-то, задаст самый лучший вопрос. Плюс еще у нас 3 месяца бесплатные подписки, я так понимаю, ВКонтакте, на музыку ВКонтакте. Да, так что, ребята, так. Дерзайте. The Rasmus No Fear, абсолютно бесстрашные ребята из Финляндии, группа Rasmus, отправляются в масштабнейший супер-мега-крутой тур по России, 22 города, но я вижу, что они уверены в своих силах и обязательно справятся. Ну, а мы переходим к вопросам наших дорогих радиослушателей. Давай, Адам, зададим парочку, пока нас не выгнали отсюда. Окей, Денис Поплавский написал нам, кстати, на английском языке. Я сначала это прочту вам на английском, потом перевожу всех на русском. Давай. Hello, guys, I'm super excited to see you in Russia again. Why is it not possible to see a live version of Dancer in the Dark or Trigger. Do you ever play those songs live? Он спрашивает, почему вы не играете Dancer in the Dark или Trigger вживую, если вообще играете эти песни вживую? Ooh, those are quite rare songs. B-sides. Yeah. I think that's a good idea to take one of those songs in the set list, and we still haven't decided actually what we're gonna play. So we still have a couple of months time to think about it and then rehearse. So, but I think... those songs, you know, they haven't got the attention they need.
So it's a good tip. Thanks for that. Денис, он говорит, спасибо. На самом деле, они довольно редкие песни, а у нас еще, конечно, сет-лист не подобран, так что, может быть, один из них, может быть, и все-таки войдет у нас пару месяцев, чтобы еще репетировать чуть-чуть. Так что спасибо. Может быть, просто они вот не получили именно такое внимание, которое они заслуживают. Поэтому, может быть, включим их. Лучше, любимая, только для вас. У меня вопрос от Екатерины Волковой. Она спрашивает, где вы взяли змею в клипе «Рай» и есть ли у вас в Москве друзья? Okay, do you guys have any friends in Moscow? And where did you get that snake for the Paradise clip? Ooh, the snake. The Swedish snake. Swedish, the zoo of Malmö. The zoo of where? Somewhere in Sweden. Somewhere in Sweden. Go with the zoopark, Шведский зоопарк. Это звучит как прокладе какой-то. For some reason, we tend to have all these animals in the video. Like, we've had the crows, we've had cockroaches, snakes. You name it, we've had it. Butterflies. Butterflies. Ну, почему-то у нас очень много животных во всех наших клипах вообще. Вот назовите хоть какое-то животное, это было у нас в клипе. Вороны, тараканы, змеи, все там было. Ну, любят, значит, ребята животных. So you guys like animals then? Yeah, looks like that. И животные любят их тоже. And the animals love you. Дарья спрашивает, Чак, пожалуйста, задай вопрос. Пожалуйста, Дарья, какие увеселительные напитки предпочитают Аки и Лаури? И какой самый странный напиток они когда-либо пили? Веселительный? Веселительный. Ну, okay, so I got it. So here's the question. Which drinks do you enjoy the most? You know, the ones that kind of lift your mood, happy-making drinks. Which ones are your favorite? And what is the strangest drink that you've ever drunk? Well, I love everything with ginger. Все с имбирем. Хороший выбор. Yeah. I think once we tried this poison of a snake. Однажды мы пробовали какой-то прям яд змеи. Yeah, it was in Taiwan. It was actually a live TV show that I they prepared this meal for me. It was three parts. It was the poison of the snake, the blood of the snake, and the saliva of the snake. So I had to drink it all, not to die there in front of the cameras. Это был какой-то прямой эфир в Тайване, на самом деле. Они приготовили для нас какое-то блюдо. Это сначала был на первом блюде это был яд змей, потом типа кровь змей, а потом как слюны змей. Надо все это было выпить, чтобы не умереть. Какой ассортимент богатый. Saliva is like the antidote to the... Типа сначала яд, а потом типа слюны, это типа против яда. Это странно очень было. He hasn't been normal after this drink. I was never the same. Yeah. После этого вообще он вообще ненормальный. Вот почему перья отвалились. This is why you lost the feather. Might be. Yeah. Okay, here's a question from Тимофей Воробьев. Вопрос к группе. Если у вас песни в вашем репертуаре, которые уже, ну, прямо вот достало вам это играть, фан Фанатам очень нравится, но вы постоянно, вот, может быть, не хотите эту песню играть, хотите обойтись без нее, но короче, фанатам песня, вообще... которая задолбала. The song is, this question is, what song do you, like, must you play at every show, even though you're tired of playing it? Oh, yeah, well, I think we play the biggest hits every time, and we never had a real problem with, you know, playing in the shadows. It's fun to see the reaction in the crowd. It's always like the... Loudest song. You know, everybody knows that football chant. Он говорит, на самом деле мы играем самые большие хиты, на самом деле, на каждом концерте, и у нас никогда не было проблемы играть In The Shadows. Это всегда очень здорово видеть, как люди подпрыгивают. Yeah, maybe we can try to skip it on this tour, so people... We will see the reaction after that. I mean, we can't do that. Может, мы пропустим. Может, мы пропустим эту песню на этой гастроли. Будет совсем другая реакция, да? Вот увидим это впервые. Or maybe play it twice. Then it would be the last. If we skip it, it would be the last tour ever for the Rasmus. I think we will get lost somehow. Не выпустят их из страны. А как говорит, если пропустим эту песню, это будет и последний, самый большой гастроли и последний гастроли группы Rasmus. Это правда. Ребята, напоминаю, что в гостях у нас была группа The Rasmus, которая приехали уже в Россию и вернуться сюда еще раз, чтобы проехаться по полной программе 22 города. Все подробности о туре группы The Rasmus вы узнаете на сайте therasmus.ru. Rasmus.ru. Rasmus2018.ru. Вот теперь правильно. Rasmus2018.ru. Все подробности там. Мы, наверное, чуть позже за кадром выберем победителя за лучшие вопросы, который получит подписку на музыку ВКонтакте трехмесячную и постеры с автографами группы Rasmus всех участников. Наверное, будет два победителя, скорее всего, у нас.
You think so? If you say so, man, you're the one in charge. Окей. Ну что, давай пожелаем ребятам удачи в этом нелегком деле. Давай пожелаем ребятам удачи. Как мы это делаем, Чак? Как мы это делаем? Ну, удачи, давай, ребята. Давай. We want to wish you. We want to wish you the best. We want to wish you all the best of luck while you're here, of course, over the next couple of days and in the beginning of sometime in March. Yes. We'll be sending you waves of, you know, waves of love in our thoughts. Waves of love in our thoughts. That's right. Главное, как говорится, не ешьте все, что вам дают. The most important thing, though, is don't eat anything that comes your way. Like, if they give you, like, you know, snake poison, you can say no, it's really okay. What's the most dangerous food in Russia? Вот самая опасная еда в России, это какая? Тесла борщ. По-моему, борщ. Холодец. That's dangerous. Холодец. Don't try the холодец. Stay away from the холодец. It's like meat suspended in jello. Не, ну кто-то его неплохо готовит, зря ты так. В общем, ребята, хорошего тура желаем группе The Rasmus. Я надеюсь, что они вернутся здоровые, отдохнувшие, загоревшие. И, в общем-то, с огромной армией фанатов по всей России. Группа Rasmus была у нас в гостях. Адам Джеймс, спасибо тебе большое, что был тоже сегодня с нами. Ну и та самая песня, без которой не обходится ни один концерт. Конечно. Группы Rasmus, In the Shadows.